доїжджаємо, ваші враження. Я хуею. С этих дорог. Это пробка. Это море, да, оно угнетает. Чего я сюда Не приехал? влезай, убьет. Не влезай. Не влезай в море, убьет, да? Вот, едь. И налево. На дачу? Налево, налево. Я же говорю, на дачу. Ну да. Ну мы ж на дачу приехали. На дачу, да. И за деревом будет поворот на дачу сразу. Сюда? Есть. За каким деревом? Тут везде деревья, блин. Сюда? Вот, да. В калитку заезжай. Кто не в море, тот лох. Вот там твои тапки. Плыви за ними. Я был на лимоне. Потому что ты Бэтмен. Так, я понял, у Тёмы ни хрена не выйдет. Держи бутылку. Саня, дай. Я держу главную бутылку. Только сильно не газуйте. О! Скорость появилась. Итак, мы ведем свой прямой репортаж. Началась фрегата. Две торпеды. Не одна торпеда. Но две еще есть. Ну, короче, типа мы на море. Типа мы бухаем.
завершимо свій репортаж, бо ми завершуємо свій репортаж. До побачення, до зустрічі, надсилайте малюнки. Буде скучно, висилайте гроші, ми в Затоці! Номер 22332. 111 2222. Пароль. 2222. До зустрічі!